Это, наверное, бункер Сидоровича. Надо проверить, нет ли там хабара. Немцы в деревне есть? Тишина. А если я гранату брошу? А может, не надо? Посмотрим, что внутри. Заходи чисто. Слушай, ну здесь, короче, живут явно рыбаки. Явно недавно ночевали. Пахнет печкой. Хорошая печка, недавно топленная. Ну, куртки не было. Пила такая раритетная. Котик, куртки не было. Куртка новая, практически камуфляжная. Короче, так, какие-то там запасы, ботиночки. Заметил, здесь плесенью не пахнет. Нет, так они Здесь протапливают. хороший запах. 3 кровати, раз, два, 3, даже вчетвером можно спать. Ну, если, конечно, рыбаки традиционной ориентации, на что я надеюсь. И вот еще одна кровать. Это, видимо, дневального. То есть тут вот он за печкой следит, может быть, готовит. Вот. То есть на 5 человек здесь нормально место. Опа. Вот такая вот нехитрая рыбацкая заимка, или как сторожка. В принципе, в ней сейчас жарко, а зимой, я думаю, тепло. Печка большая, все утеплено коврами, полиэтиленом. И на берег сейчас сходим. Так. Что мы тут имеем? Здесь у нас явно стоянка тоже рыбаков. Столик у них. Вот это вот винтажное древнее колесо. Я даже не представляю, для какого агрегата оно предназначено. Если только для карликов типа детского грибочка, чтобы прятаться от дождя. Больше ничего на ум мне не приходит. Так, и в прошлый раз мы вот здесь пристали. О, канистра, смотри, канистра. Канистра у нас целая, не дырявая, поэтому мы по ней стрелять не будем, ибо она явно кому-то нужна. То есть мы ничего не портим, ни почему и ни по кому зря не стреляем. А вот эта штука и вот эта штука у нас чисто для антуража сталкерского. Ну и для самообороны возможной. Не дай бог, такова наступит. Сейчас обратно выдвинемся к лодке и пойдем на основной остров, где остановимся на ночную стоянку. Поставим палаточку, сделаем шашлычок. Короче, в концовочке все увидите. А у меня вот за то что. Кислятина, дички. Ну и что? Мы как настоящие выживальщики ни от чего не отказываемся. Гнилой. Фу. Ну да, червивый. Блин, жалко. Смотри. Да, четкий кабаний след. Вот они. Вот дальше идет. Вот, смотри. То есть кабанчики-то тут ходят. Вот они, желуди. Но так как здесь есть желуди, вот, желуди, они тут, я думаю, сытые. Будем надеяться, особой опасности для нас не представляют. Хотя кабаны существа очень непредсказуемые.
Так, ну ладно. Полазили по кораблю. Пора и честь знать. Так, ноги умой. Вот, ребята, кроксы из глобуса или из Ашана. Для таких походов милое дело. Так, вернемся к тюнингу лодки. Значит, у нас тут мотор Mercury инжекторный, четырехтактный, 20 лошадиных сил. Очень мощный. Скажем так, даже я бы сказал, избыточно мощный для такой лодки, но он спокойно вытаскивает на глиссер 5 человек или очень-очень много хабара. У нас здесь вот запасной бензин, там бачок, рюкзак, мешок с разными там спальниками, матрасами и прочим. Даже бензопила с собой есть. Соответственно, спасательные жилеты обязательно. Вот лодка называется Азимут Тайфун. 4 метра 400, Азимут Тайфун 400. На мотор установлено, как я уже говорил, гидрокрыло из полипропилена низкого давления, ПНД так называемый. То есть он эластичный, не колется. И вот уже хожу на нем 2-й год и никаких проблем. Очень классная штука. Помогает не скатываться с глиссера. На волне хорошо, прохватов нет. Лодка легко выходит на глиссер, хотя с таким мотором она на глиссеры вышла бы вообще без всякого гидрокрыла. Вот. Но единственный минус — это когда наматываешь бороду на винт, и все мочалки, это, как говорится, не очень удобно это все снимать. Ну и как лодка у нас под мотором больше 15, она зарегистрирована, соответственно, на нее есть документы, которые гипотетически может спросить ГИМС, хотя это ни разу не происходило. Тьфу-тьфу-тьфу. Все-таки ГИМС — это не гаишники. Так как у нас здесь постоянно выше колен вода, телефон у меня обычно в правом кармане, вот этом набедренном, обязательно использую телефон водонепроницаемый, ударопрочный. В частности, это у меня Кубот King-Kong, и служит он мне уже верой и правдой лет 5, наверное. Так, теперь мы будем отсюда выбираться. Куда иди? Я родом из Рыбинска, и там очень популярные ребята были раньше, назывались бурлаки. Я сейчас выполняю функцию бурлака. Тащу судно на большую воду. Так, вот так. Вот. Глубина уже такая, что телефон у меня практически полностью залило. Но ему ни хрена не случается, потому что он китайский. Опа! И чё мы сидим? А? На весла, Юнга! На весла! Перцовка Хиросима хороша от стронция. Так как ты не за рулем, тебе можно. Нормалек? Настоящий женский напиток, да? Давай еще глоточек. 35 градусов. Ну понятно, что не 18. С одного раза. Было у меня много китайских моторов. Как говорится, начиналось с них. Зато интуитивно теперь знаю, где можно ходить, где нельзя ходить, где камни, где мели.
Китайский мотор было не жалко. И вот этот у меня мотор по счету, наверное, или 6-й, или 7-й. Вот, то есть то же самое, что и с автомобилем. Научитесь сначала ездить на классике, а потом покупайте себе Range Rover, там, Audi, еще что-то. Вот, такой постулат. Ну ладно, погнали, короче говоря. ЧК безопасности. Передача. И мы на глиссере вдвоем с кучей шмурдяка. Вот такая вот лодка, такой мотор. Я сейчас иду на скорости километров 15, не больше. А лодка идет на глиссере. Это благодаря гидрокрылу. Потому что когда я ходил без гидрокрыла, она тоже с глиссера сваливается. То есть реально у кого его нет, обязательно поставьте, и вы просто не пожалеете. У меня были самодельные все гидрокрылья, есть покупные, но в принципе так, мочалки проходим. Но в принципе функцию свою, что покупные, что самодельные, правильно сделанные гидрокрылья выполняют на все 100%. С большой воды снова возвращаемся вот этими тропинками, которые проложены в тростнике. Раньше для меня здесь было просто лабиринт. То есть непонятно, как тут что происходит и как тут кто что находит. Вот, а сейчас уже освоился и нормально, более-менее нахожу. Вот, покажи. Вон рыбачки слева ловят. Которые у тебя были на неделе и которые тебе дальше предстоят. Вот этот отдых всем рекомендую. Вышли на самую большую воду Горьковского водохранилища. Это чтобы вы понимали, да, на фоне вот тех тростников, вот этих вот чепыжей, которые мы там искали в них проходы. Здесь есть большие вот такие вот водоемы. Так вот, подобно этому водоему, самый большой, вот этот вот, как бы сказать, участок большой воды. Там сзади еще один такой большой, и еще два. И там еще 1 и 2. То есть, посчитали сколько, да? 6 больших водоемов. И вот здесь находятся острова, на которых можно останавливаться с ночевкой. Там во время рыбалки или просто с палатками. Вот там у нас Красная Грива, там вот плоские острова, сзади остров Вежи, вот наведись на него, остров Вежи, с двух сторон имеет проливы, по которым можно пройти туда, откуда мы пришли. Это вот где находится этот Хмельники и Платный остров. Так. Там у нас, значит, материк, вот там Кострома находится, там находится у нас остров Белкина Грива. И вон тот огромный остров, это называется остров Маховатый.
там кабаны водятся. Короче, полное ощущение, что ты на большой земле находишься. Вот. Сейчас у нас довольно-таки большая волна, поэтому идем в режиме водоизмещения. И я думаю, что через полчаса прибудем на тот остров, на котором мы остановимся, поставим палатку, пожарим шашлык, заночуем. И в качестве логического завершения примем либо перцовки, либо даже, может быть, бренди. Маленькая пила в проходе, такая как Enfield 2512, куплена мной в Аксоне за 4000 рублей. Регулярно использую и считаю крайне необходимым инструментом. Сушняк напилить, какие-то колышки, ну прям во, для похода во. Скво устанавливает палатку. Ну а что, не скво, что ли? Считай, почти вигвам. Палатка, короче говоря, у нас с Декатлона. Вот такая вот модель. И она двухслойная, ребята. Это прям классная палатка. В ней и в жару не жарко, и когда холодно, не холодно. Наружные стенки вот эти вот изнутри не запотевают. И, короче говоря, палатка уже прошла, ну, скажем так, больше 5, меньше 10 походов, и нас она полностью устраивает. Покажи внутри, кстати, как она устроена. Внутренний фольгированный слой, это внешний слой палатки, и внутренний слой самой палатки, он такого материала, ну, как бы дышащего, легкого. И низ сделан из полипропилена, ну, как обычный мешок. Палатка за свои деньги офигенная. Это, ребята, не аспирин, это сухое горючее. Я понимаю, что настоящий выживальщик должен разводить костер с помощью огнива и ватных дисков, но или хотя бы бересты. Ну, я, как бы это самое, являюсь настоящим выживальщиком, просто экономлю время. И использую турбозажигалку и сухое горючее. Я вас уверяю, когда вы прошляетесь целый день, пролазаете по всяким интересным местам, у вас уже не будет желания вот это вот все делать, если у вас есть простые способы, как разжечь огонь. То есть обычная таблетка сухого горючего и турбозажигалка. Кому интересно, эта зажигалка продается в Леруа Мерлене, и стоит она 130 рублей. И заправляю ее необычным газом для зажигалок, там где бутан всякая дребедень, а заправляю ее чистым пропаном. Смысл в чем? Да, пропан из баллонов для страйкбола, такие вот большие зеленые баллоны, хватает, блин, на целый год этого баллона. Смысл в чем? Вот этот вот пропан горит при очень низких температурах без проблем. Обычный зажигалочный газ вообще не горит. Короче, отличная зажигалка. И вот этот вот лайфхак с страйкбольным пропаном советую взять на вооружение. Пристали на остров. Разбили лагерь, поставили палатку.
перевернули лодку, под нее положили мотор, бензин, прочий шмурдяк. Это лишняя безопасность, чтобы не светиться на берегу, и защита от возможного дождя, если таковой пойдет. Весело трещит огонь в костре. Штурман у нас отдыхает. Он немножко устал. Дрова заранее напилены. И нам осталось только побороть усталость, которая одолела нашего штурмана. Надуть матрасы, на которых мы будем спать в палатке. И начать готовить шашлычок, я думаю. А почему бы нет? Матрасы в палатке надуты. Снедь на столе расставлена. И жарится шашлык. Так как ветер у нас идет со стороны моря, я поставил 2 экрана. В перспективе они будут использоваться как мишени для тозика. Соответственно, я хочу снять очередной видос про ТОЗ-106, зачем он нужен, его логическое приложение. Но в данной конкретной ситуации они используются как ветроотражающие экраны. Вместо мангала я использую такую вот классную решетку. Она разборная. Это вот верхняя часть у нее. И 4 ножки. Они вставляются, вынимаются. И, в общем-то, универсальная штука. Универсальная штука для того, чтобы не просто жарить шашлык, как на мангале, а и просто готовить. Не нужны никакие рагульки. Разжег огонь, поставил кастрюлю, поставил чайник. Можно даже кастрюлю здесь, чайник здесь, кружку здесь. Тут вот мангал, все. И у тебя все нормально готовится на углях, либо на открытом огне. Шашлычок мы пожарили. Овощи нарезаны. Помидорки, огурчики, хлебушек. Все как положено. Это у нас во фляжке бренди. Для удобства транспортировки мы его перелили вот в такую тару. Надутую армейскую фляжку до 900 мл. И сейчас мы на остаточных углях жарим кабачки, которые у нас обвалены были. Вот в чем был сделан шашлык, там лук, масло, соль, перец. Вот в этом обвалены были кабачки, и они на остаточных углях у нас готовятся. Так, давай наливай. Наливай. И у меня камера в руках, я не могу. А нету? Как это нет? Куда ты льешь-то? Хоть это же 40 градусов. А, это ты мне? Так. Для походов нет ничего удобнее армейской фляги. Вот, она легкая, очень много вмещает и, ну, как бы не разобьется. Ну, давай. За наш сегодняшний боевой выход, учебно-боевой. И за нас сегодняшний шашлык. Много налила. Не слушай, не будем. Не, шашлык-то попробуем. Давай. И пробуем наш шашлычок. Так, значит, бренди. И мяско. Мясо жестковато. Сегодня брал, когда в этом высшей лиге. Вот оно мне
чем-то сразу не приглянулось. И оно, несмотря на то, что мариновалось часов 6, лук там, соль, сахар, растительное масло. Да. Оно оказалось жестковато. Но нет правила без исключения. Обычно у меня шашлык получается вот такой.